Thank you.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมสัมพุทธัสสะเอกทาธัมมราชาปิเคลันเยนาภิปิลิโตจุนทัตเถเรนตัญเยวัพนาเปตวานสาธาระสัมโมทิตวาจะอาภาธาตามหาวุทธาสิธานโสเอเตนสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปะหินาเตจะอาภาธาตินันนามปิมะเหสินามัคคาหัตตกิเลสาวะปัตตานุปัตติธัมมตาเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาSutra hati penyempurnaan kebijaksanaan. Penuh hormat saya sembah Sang Tri Ratna. Demikian telah saya dengar. Suatu saat Sang Buddha sedang berada di Rajagriha di Gunung Puncak Nasar bersama dengan serombongan besar biksu-biksu dan bodhisattva-bodhisattva. Pada saat itu, perhatian Sang Buddha sedang terpusat pada konsentrasiyang menyelidiki semua fenomena dalam jumlah tak terbatas, yang disebut pencerahan yang mendalam. Pada saat itu juga Yang Mulia Bhagawan Avalokiteswara, Bodhisattva, Mahasattva, sedang mengamati secara sesama praktek penyempurnaan kebijaksanaan yang mendalam, serta mengamati secara sempurna kosongnya kelima skanda dari keberadaan yang sejati. Kemudian,berkat inspirasi dari Sang Buddha, Yang Terhormat Sariputra berkata kepada Yang Mulia Bhagawan Avalokiteswara, Bodhisattva, Mahasattva, bagaimana seharusnya seorang putra dari sisi lah baik berlatih bila ia ingin menjalankan praktek penyempurnaan kebijaksanaan yang mendalam. Lalu Yang Mulia Bhagawan Avalokiteswara, Bodhisattva, Mahasattva menjawab,Sariputra, siapapun putra atau putri dari sisila baik yang ingin menjalankan praktek penyempurnaan kebijaksanaan yang mendalam, seharusnya mengamati secara sempurna demikian. Lihatlah secara sempurna dan tepat kosongnya kelima skanda dari keberadaan yang sejati. Bentuk adalah kesunyataan, kesunyataan adalah bentuk. Kesunyataan tidak lain dari bentuk, dan bentuk tidak lain dari kesunyataan.Demikian pula hanya perasaan, kemampuan membeda-bedakan, faktor-faktor pembentuk, dan kesadaran adalah sunya. Sariputra, demikianlah semua fenomena sunya, tanpa ciri, tidak diproteksi dan tidak berakhir, tidak bernoda dan tidak dibersihkan dari noda, tidak berkurang dan tidak bertambah. Oleh karena itu, Sariputra, di dalam kesunyataan tiada bentuk,tiada perasaan, tiada kemampuan membeda-bedakan, tiada faktor-faktor pembentuk, tiada kesadaran, tiada mata, tiada hidung, tiada telinga, tiada lidah, tiada tubuh, tiada batin, tiada rupa, tiada rasa,
tiada suara, tiada bau, tiada rasa, tiada yang disentuh, tiada fenomena, tiada unsur mata dan sebagainya, hingga tiada unsur batin, dan juga tiada unsur kesadaran mental, tiada ketidaktahuan dan tiada berakhir ketidaktahuan dan sebagainya, hingga tiada proses penuaan serta kematian, dan tiada berakhirnya proses penuaan serta kematian. Begitu pula tiada duka, tiada penyebab duka, tiada akhir duka maupun jalan benar, tiada kebijaksanaan yang arya, tiada pencapaian maupun bukan pencapaian. Maka, Sariputra, karena tiada pencapaian, para bodhisattva mengadakan dan memusatkan diri dalam penyempurnaan kebijaksanaan, dan dalam batin mereka tiada gangguan maupun ketakutan. Dengan mengatasi pandangan-pandangan yang sesat, mereka mencapai keadaan tanpa duka. Semua Buddha dari ketiga kurun waktu, dengan mengandalkan penyempurnaan kebijaksanaan, telah mewujudkan keadaan yang tidak terlampaui, pencerahan yang sempurna dan lengkap. Oleh karena itu, mantra penyempurnaan kebijaksanaan adalah mantra pengetahuan agung, mantra yang tak tertandingi, mantra yang tiada taranya, mantra yang sepenuhnya mententramkan semua derita secara tuntas. Karena mantra tersebut tidak palsu, ia dikenal sebagai kebenaran. Mantra penyempurnaan kebijaksanaan dikumandangkan. Tayata, gate gate, para gate, para sam gate bodhisoha. Sariputra, demikianlah seorang bodhisattva mahasattva seharusnya berlatih dalam penyempurnaan kebijaksanaan yang mendalam. Kemudian Sang Buddha bangkit dari konsentrasinya dan memuji Yang Mulia Bhagawan Avalokiteshvara, Bodhisattva, Mahasattva, sambil bersabda, penjelasan yang baik, penjelasan yang baik. Oh Putra Sisila, memang demikian Putra Sisila. Demikianlah seharusnya penyempurnaan kebijaksanaan yang mendalam dipraktekkan, dan para tathagata akan berbudi tacita. Ketika Sang Buddha bersabda demikian, Yang Mulia Bhagawan Avalokiteshvara, Bodhisattva, Mahasattva, dan seluruh perkumpulan para siswa maupun para makhluk duniawi, para dewa, manusia, asura, dan gandharva bergembira dan memuji sabda Sang Buddha. Demikian sutra mula hati penyempurnaan kebijaksanaan telah selesai. Смысл всего буддийского канона Кангюра и Тенгюра заключен в этом тексте, и в нем описываются все способы, с помощью которых мы можем достичь состояния Будды, а также перерождения в мире людей и богов. И в Ламриме описываются пути для личности со средними, низкими и высшими способностями. И те, кто практикует бодхичитту, такие как мы, мы должны следовать путям, которые являются общими для личности со средними и с великими способностями. И поэтому Лама Цонгкапа, следуя традиции предыдущих учителей Кадам, таких как Шайрава, который написал свой Ламрим, Лама Цонгкапа написал Ламрим Чимо, великое изложение стадий пути, а также средний, а также малый Ламримы. Таким образом он написал три текста по Ламримам, и третий Ламрим, это так называемая песня опыта или песня духовного переживания. И Лама Цонгкапа объяснял этот текст необычайной традиции через... И этот текст был дарован Цако Нгаван Чакпе.
Цакуампу Нован Чокпа был один из учеников Ламы Цумкапы, для которого был написан этот текст. И таким образом он кратко излагает все стадии пути. И этот текст можно читать ежедневно, используя его как опору для обозревательной или обозрительной медитации на всех этапах пути. И сейчас мы возвращаемся к тексту Бодхичитта Виварана Нагарджуны. Вчера мы остановились на 58-м четверостише. Юстишта Далама говорит, что Янтерамбача говорит Юстишта Далама, что вчера Юстишта пропустил какую-то из четверостишей. А где-то в начале текста, по всей видимости, был пропущен какой-то кусочек текста, что очень важно для устной передачи, потому что во время устной передачи текст должен быть зачитан полностью. И, по всей видимости, где-то в строках выражения поклонения, видимо, был пропущен какой-то отрезок текста. Юстишта говорит, что он зачитал эту часть. И Юстишта говорит, что... И небуддисты признают существование атмана, который существует отдельно от сканх. И есть и другие воззрения относительно атмана, и далее следует опровержение воззрения читаматры. Юстишта говорит Ризонгу Ринпоче, чтобы он пил чай. И здесь опровергается воззрение иноверцев, не буддистов. И Юстишта снова зачитал четверостишие до 11-го. Будда желает помочь, говорит Шавакам и Пятисканхам, в физическом ощущении, развлечении, побуждении и сознании. И теперь еще какой-то из кусочков текста был пропущен. Юстишта сейчас зачитает и этот отрывок, как он поступил с предыдущим пропущенным. —
То есть это было здесь опровержение читаматры. И теперь следующий отрывок. И здесь говорится о 12 звеньях пражнапарамиды, которые Будда преподал к царю Удаяне, и об этом говорится в Винае. Говорится о том, что сам Будда говорил о том, что в храмах и монастырях на входе необходимо рисовать бхава-чакру, которая символизирует собой 12 звеньев взаимозависимой связи. И мы возвращаемся к 59-му четверостишию, 12 звеньев взаимозависимого происхождения, начинающихся невидениями, кончающихся старением и смертью, мы считаем подобно сновидению и иллюзии. И хотя они кажутся, эти явления истинно существующие, на самом деле они не существуют так, как кажется. Однако, если мы говорим, что они не существуют вовсе, то это будет крайний снигилизм. Однако Нагарджуна и последователи Мадьямаки, также это конечный замысел Будды Шакьямуни, о котором говорится в 100-тысячной, 25-тысячной пражнапарамитах, говорится о том, что скандхи и все остальные явления, они существуют лишь как обозначение, как название. И поэтому все явления, когда мы пытаемся их обнаружить, когда мы пытаемся найти объект обозначения, мы видим, что эти явления, которые не существуют так, как они кажутся. И это нельзя назвать нигилизмом. Те, кто, с точки зрения Мадьямаки, сансара и нирвана, все существуют, четыре благородные истины, все они существуют лишь как объяснение, как обозначение, они существуют на относительном уровне. И здесь, говорит, 12 звеньев зависимого происхождения, начинающихся невидением и кончающихся старением и смертью, мы считаем подобно сновидению иллюзии. Это колесо с 12 спицами катится по пути благословенного существования. Нельзя представить, чтобы вне его были какие-то существа, испытывающие плоды своих деяний. В зависимости от зеркала становится виден овал лица. Оно лицо не входит в зеркало, но отражение от него не существует. Без него не существует. Так и скандхи рекомбинируются в новом существовании. Но мудрые всегда уверены, что нет того, кто рождается в нем или переносится в него. И какие бы действия, какие бы причины и результаты мы не исследовали, мы не можем найти объект обозначения. Кажется, что они существуют по своим собственным характеристикам, однако на самом деле не так. Если мы хорошенько размыслим над этим, то до тех пор, пока не появляется результат, мы не можем... Мы говорим, что нет результата без причины, так как есть причина, которая приносит пользу, есть и тот объект, которому она приносит пользу, то есть результат. То есть таким образом мы можем сказать, что все явления, зависимость друг от друга, агент, то есть деятель и его действия, а также объект действия, все они существуют или обозначаются, или устанавливаются как взаимозависимыми. Нет никакого действия без деятеля, нет никакого деятеля свободного или независимого от действия. Деятель становится деятелем, потому что он совершает действие, а действие — это то, что совершается деятелем. Таким образом все явления взаимозависимы. Короче говоря, пустые явления происходят от пустых явлений. Победитель указывает, что деятель, деяние и плод испытывающий его лишь условно. Как барабанный звук и росток порождаются собранием причин и условий, так и внешнее возникает зависимо, по нашему мнению, походит на сновидение и иллюзию. Таким образом, мы говорим о том, что все предыдущие звенья взаимозависимой связи зависят от предыдущих, которые в свою очередь зависят от предыдущих, и в конечном итоге все они зависят от невидения. В том, что явление возникает в силу причин, вовсе нет противоречия. Поскольку причины пусты от сущности причин, мы считаем их нерожденными. То, что явление нерожденное, указывает на их пустоту вкратце, всем явлением называются пять сканг. И здесь, когда мы говорим о дхармах, может быть, о явлениях, наверное, подразумеваются созданные причинами явления. Когда реальность правильно разъяснена, поток относительного не пресекается. За пределами относительного у реальности нет опоры. Здесь говорится о сущности двух истин, относительной и абсолютной.
Когда мы говорим о пустотности, пустотность — это пустность явления, обладающего характеристиками. И когда мы смотрим на истинное положение, на то, как оно существует, это и есть то самое дхармата или природа, о которой мы говорим. И точно так же тот, кто обладает этой природой, является обладающим этой природой, и таким образом они также зависимы. И поэтому уже в Праджнапарамита Хридая Сутре говорится о том, что форма есть пустота, пустота есть форма. И далее следующее, 68-е четверосвящение, относительно указывается на пустое, пустое есть относительное. И одно невозможно без другого, так же, как произведенное и непостоянное. То есть таким образом, когда мы не исследуем явления, нам кажется, что они существуют независимо. Но на самом деле, если мы рассмотрим те явления, которые возникают из причин, мы понимаем, что они существуют как взаимозависимая связь причины и результата. 69-е четверосвящение относительно возникает из омрачений, клеши кармы, карма возникает из ума, ум собран склонностями свободно, свобода от склонности счастья. Счастливый ум спокоен, спокойный ум не омрачен. Будучи не омраченным, постигаешь реальность. Постигнув реальность, достигаешь освобождения. Реальность также называется такова, с истинным пределом, отсутствием признаков, высшей абсолютной истины, высшей бодхичитты и пустотой. Те, кто не понимает пустоты, не являются опорами освобождения. Эти глупцы вращаются в круговороте бытия, тюрьме шести видов существ. Когда мы хорошенько размышляем над пустотностью, мы понимаем, что те же страдания, которых мы не желаем, возникают из неведения. И неведение — это то, что воспринимает все явления так, как они кажутся. На самом деле они не существуют так, как кажется, они не существуют истинно, однако они воспринимаются посредством через это неведение как истинно существующие. И вот это сознание, о котором мы сейчас говорим, оно и есть неведение. Это то заблуждающее сознание, ложное сознание, которое неправильно воспринимает истинную природу всех явлений. И природа всех явлений свободна от истинного существования. Однако, независимо от этого, от этой природы, вследствие кармических отпечатков неведения, мы воспринимаем эти явления как истинно существующие и существующие. И поэтому, и как я уже говорил прежде, вследствие этого неведения появляется ложное восприятие, вследствие которого возникает привязанность и гнев, вследствие которого мы накапливаем недобродетельную карму, результаты которых мы вынуждены испытывать. И поэтому, если мы хорошенько размышляем о пустотности, то мы видим, что страдание возникает из своей собственной причины. И если мы можем устранить эту причину, то мы можем освободиться от страданий. И есть состояние, которое свободно от этих страданий. И существует два вида омрачения. Омрачение, не являющееся воззрением, и омрачение, представляющее собой омраченную мудрость. И мы используем противоядие против всех этих омрачений. Например, противоядием ненависти является любовь и так далее. И то есть таким образом для этих омрачений мы используем те противоядия, которые не являются, используем противоядие для омрачений, которые не являются воззрением. Для того, чтобы противоядием же для тех омрачений, которые являются омраченной мудростью, необходимо понимать, что это воззрение, что является ложным. И об этом говорится в текстах Мадьямаки. Они знакомят нас с тем пониманием, что эти воззрения являются ложным пониманием. И истинное понимание схоже с квантовой физикой. И поэтому в тексте говорится о том, что страдания, мы можем устранить эти страдания. И причина этих страданий — это ложное понимание, ложное восприятие. И омрачение — это эти ложные сознания. Они опираются на неведение, любовь и сострадание, а также бодхичитта. Это те сознания, которые подкрепляются логикой. И хотя наши омрачения сейчас сильны, тем не менее у них нет такой опоры, у них нет такой поддержки. Они опираются на неведение, и они являются ложным сознанием. Любовь, сострадание, а также бодхичитта, все эти виды сознания, они не являются ложными сознаниями, потому что они опираются на логику, на истинные логические доводы. И, конечно же, у нас есть привязанность к истинному существованию, однако же
Это стремление принести пользу другим живым существам, связанные с этим стремлением, эти виды сознания достигают, идут вплоть до состояния Будды. И эти виды сознания могут быть усилены бесконечно. Ложные же виды сознания в силу той привычки, которую мы накопили в течение многих жизней, они довольно сильны, однако же они являются ложными сознаниями, и они опираются на свой корень, на невидение. И когда мы это видим, мы понимаем, что от них можно избавиться. И поэтому здесь говорится, и так, когда йогины свыкаются с этой пустотой, их ум, несомненно, обращается к благу других. Я должен обладать... То есть в йогинах возникает стремление избавить живых существ от страданий и их причин, избавить их от омрачений и кармических отпечатков этих омрачений, полностью устранить их. И поэтому говорится о том, что это стремление ведет к тому, что в конечном итоге мы достигаем состояния Будды, которое является совершенным постижением и совершенным избавлением от того, что необходимо избавиться. И далее говорится, я должен отблагодарить существ, которые, будучи моими отцами, матерями и друзьями, раньше мне помогали. И далее главным образом объясняется Бодхичитта. Это бодхичитта, которая зарождается посредством замены себя и уровня себя и других. Существует другой способ зарождения бодхичитты, семичленная, однако здесь мы говорим об этом. И в Гуру Пуджи говорится о том, что основой всех недостатков является цепляние за собственную важность, а основой всех достоинств является понимание ценности других живых существ. И об этом же говорится и в Бодхисаттва-чаре Аватаре, где говорится о том, что если мы не направляем, если мы не зарождаем понимание того, что другие так же важны, как и мы сами, и более нас, мы будем пребывать в сансаре и не сможем достичь полного пробуждения. И поэтому... мы думаем о том, что... Мы стремимся к тому, чтобы достичь состояния Будды и чтобы пребывать в этом сансарическом бытии до тех пор, пока в нем есть живые существа, которые нуждаются в помощи. И поэтому мы зарождаем такую бодхичитту, которая бесценна. И когда мы говорим чанчуб, когда мы говорим бодхи, чанчуб состоит из двух слогов. Первый чан означает устранение, чуб означает постижение. То есть таким образом мы избавляемся от всех пороков и постигаем истинную природу всех явлений, постигаем все то, что необходимо постигнуть. И далее здесь говорится, я должен благодарить существ, которые, будучи моими отцами, матерями, друзьями, раньше мне помогали, как раньше я причинял страдания в тюрьме обусловленного существования существам, сжигаемым огнем клеш, так и сейчас следует дарить им счастье. Желанные и нежеланные плоды счастливых и дурных участей возникают вследствие помощи при причинении вреда существам. Если высшее состояние Будды достигается благодаря опоре на существ, то что удивительного в том, что нет в этих трех мирах таких людских и божественных удовольствий, испытываемых Брахмой, Индрой, Рудрой и стражами мира, которые не обретаются благодаря помощи другим. Самсара и нирвана, все благие качества в них возникают из-за помощи другим. Это, как мне кажется, очень великолепные слова, очень важные поучения. И далее здесь говорится, различные страдания, которые испытывают существа в водах, мирах животных и пред, возникают от причинения вреда существам. Неизбежные, нескончаемые страдания от голода, жажды, междоусобицы, боли, плоды причинения вреда существам. Как есть состояние Будды, бодхичитта, счастливая и дурная участь, также знай и два вида плодов созревают у существ. Когда мы не заботимся о других, не заботимся о них, оставляем их без какого-либо внимания, у нас появляются привязанности и гнев. И тот вред, который мы причиняем живым существам, проистекает из привязанности и гнева. И привязанность, а также гордыня, а также зависть и все остальное, это омрачение возникает именно из-за непонимания важности других живых существ, вследствие чего мы накапливаем недобродетельную карму, результатом которой, в свою очередь, является страдание. Поддерживай существ всеми средствами, охраняя их, как свое тело, избегай.
безразличие к существам, как я, да разве не из-за безразличия Шраваки достигает лишь низшего пробуждения, а никогда не оставляя существ, достигаешь пробуждения совершенного Будды. Итак, если задумываешься о плодах оказания и неоказания помощи существам, как можно хоть на мгновение остаться привязанным к собственному благу? Здесь мой текст немножко отличается. И нам необходимо избавиться от себялюбия. Все живые существа, какие бы они ни были, обладают этим стремлением приносить благо другим. У социальных животных, для того чтобы выжить в этом мире, они вынуждены опираться друг на друга. Для того чтобы быть счастливыми, они опираются на общество. И, например, насекомые или мелкие животные, не могу сказать о них, о бактериях и прочих, однако все социальные животные обладают этим естественным стремлением принести пользу, потому что они вынуждены жить в социумах, в группах. И такое стремление связано с любовью. И поэтому это то, что естественным образом присутствует в этих живых существах. И поэтому человеческая природа сама по себе естественным образом обладает любовью и состраданием. И поэтому здесь говорится, избегая безразличия к существам, как яда. Разве не из безразличия Шраваки постигает? Постигает. Достигает лишь низшего пробуждения, и никогда не оставляя существ, достигаешь пробуждения совершенного Будды. Итак, если задумываешься о плодах оказания и наказания помощи существам, как можно хоть на мгновение остаться привязанным к собственному благу? Здесь его стих, что говорит, что в тексте здесь использован родные полезные, на самом деле это не так, здесь должен быть родители. Сыны победители культивируют пробуждение, имеющие крепкий корень сострадания, растущий из ростка бодхичитты, уникальный плод заботы о благе других. И бодхичитта, которая стремится принести благо другим живым существам, она в самом деле велика. Она является основой, с помощью которой мы обретаем все постижения на путях, и в конечном итоге она приводит нас к достижению полного пробуждения. Сыны-победители культивируют пробуждение, имеющие крепкий корень сострадания, растущий из ростка бодхичитты, уникальный плод заботы о благе других, укрепившись его возвращение. Для того, чтобы принести пользу другим, Гендуб в одном из своих текстов передал нам и говорил о том, что пусть я смогу приносить лишь благо другим живым существам и так далее. То есть он произнес эти великолепные строки, и мы размышляем лишь о благе других. Мы необходимо отказаться от стремления к своему собственному благу. Сейчас мы обрели это человеческое тело, это человеческий интеллект, который может различать явления, и нам необходимо использовать этот интеллект для того, чтобы обрести понимание всех необходимых причин, почему необходимо практиковать так и следовать учению Будды. И если мы размышляем таким образом, то мы в самом деле сможем обрести пользу. И об этом говорится в этих страхах. Укрепившись его взращивание, они приходят в смятение от страданий других и, отказавшись от блаженства медитации, отправляются даже в ад непрерывного мучения. Это поразительно, достойное схваление. Это высший путь святых. Тогда не удивляет и то, что они отдают другим свои тела и богатства. Те, кто понимает пустоту явлений, но следует закону деяния плода кармы, наиболее удивительны, наиболее восхитительны, желающие спасти существ, даже если они рождаются в трясине обусловленного существования, подобно лепесткам лотоса, выросшего в болоте, их не пачкает грязь его зол. Хотя Саматабхадра и прочие сыны-победители сожгли дрова своих омрачений, огнем мудрости и достижения пустоты, они все-таки увлажены состраданием. Побуждаемые состраданием, они демонстрируют деяния ухода из небесных сфер, рождение, увеселение, отречение от царства и аскезы, великого пробуждения, победы над армии Мар, вращение колеса Дхармы, вхождение в сферу всех богов, а также в ухода от страданий. В обликах Брахмы, Индры, Вишны, Рудры и прочих богов они исполняют сострадательный танец духовного украшения существ. Пока Будда не пробудит Шраваку в Макхаяне, до тех пор, пока те, обладая духовным телом, пребывают совершенно опьяненные самадхи.
Но пробужденные, они в разных обликах предаются перенесению блага существам и, завершив накопление заслуг и прозрений, достигают пробуждения Будды. Поскольку существуют потенции двух завес, эти потенции называются семенами. Когда эти семена встречаются с благоприятными условиями, порождается росток обусловленного существования. Учение покровителя мира, согласующее с образом мышления существ, весьма разнообразно, поскольку Будда применяет многие методы в мире. Учение разделяется на глубокие и пространные. В некоторых случаях они имеют обе характеристики. Хотя в них изложены различные предметы, все они одинаково пусты и недвойственны. Всеведущие Будды говорят, что силы Дхараны, уровни Бодхисаттвы, совершенства Будды, аспекты Бодхичитты. Те, кто, отстаивая в спорах пустоту, телом, речью и умом, постоянно приносит благо существам, никто не обвинит в нигилизме. Великие личности не пребывают ни в сансаре, ни в нирване, поэтому здесь Будды объяснили непрерывающуюся трансцендальную нирвану. Добродетель имеет единый вкус сострадания, а вкус пустоты наилучший. Сыны победители, те, кто пьет нектар пустоты, чтобы достичь цели своей и других. Им поклонились все своим естеством. Они всегда спокойны. Они достойны почитания в трех мирах. Эти предводители мира пребывают в нем, как уполномоченные Будды. Эта Бодхичитта именуется Высшей Великой Колесницей, поэтому сосредоточь усилия на порождении Бодхичитты. И, как говорится в тексте порождения Бодхичитты, для того, чтобы обрести благо свое собственное и других, я зарождаю Бодхичитту, и это в самом деле так. Если мы не стремимся к благу других, мы не можем достичь своего собственного блага. Как я уже говорил прежде, если мы медитируем на Бодхичитте, то мы уменьшаем себялюбие и ценим больше других. И таким образом обретаем благо и свое собственное благо. Это стремление к достижению умиротворения и состояния Будды. И таким образом все существование, все бытие, все... И поэтому здесь в тексте говорится, что в мире нет другого существа, другого средства достижения цели для себя и других. Будды никогда не видели другого средства, кроме Бодхичитты. Если бы заслуги, обретаемые порождением Бодхичитты, были материальными, они заполнили бы и переполнили бы все пространство. Даже победители не могут счесть заслуги, обретаемые человеком, который хоть мгновение взращивает Бодхичитту. Драгоценный ум, лишенный омрачений, есть лучшая уникальная драгоценность. Она не может быть повреждена или украдена марой, омрачений или и прочими грабителями. Как пожелание Будды и Бодхисаттв непоколебимы в самсаре, такой должна быть и мысль тех, кто предался Бодхичитте, хотя и удивляясь, ты усердствуй в том, что разъяснено. И таким образом, это текст, который комментирует коренные строфы из Гухи Самаджи Тантры. И в начале говорилось об абсолютной Бодхичитте, в конце была объяснена относительная Бодхичитта. И таким образом толкование Бодхичитты, сочиненное великим наставником Аринагарджуны, завершено. Прославляя Бодхичитту, превозносимую высшими победителями, сегодня я обрел несравненные заслуги. Пусть они помогут существам, тонущим в волнах океана обусловленного существования, идти по пути, пройденным владыкой и двуногих. Такое толкование Бодхичитты, сочиненное великим наставлением Аринагарджуны, завершено. Его перевели от редактора индийский настоятель Гуна Кара и тибетский переводчик Рабши Шинин. Позднее отредактирован индийский настоятель Канакаварма и тибетский переводчик Пацап Нимадрак. То есть это благословленное изречение или сочинение Нагарджуны, объяснение которого сейчас было завершено. И то объяснение введения учения Будды, которое я давал прежде, оно может показаться сложным для того, чтобы практиковать ежедневно, как нечто единое. И, как я уже сказал прежде, Бодхипада Прадипа, а также сочинение Лама Цункапа «Три основы пути», они представляют собой краткие изложения, обладающие очень обширным и глубоким смыслом, поэтому стоит их изучать и практиковать в соответствии с ними. И сейчас мы переходим к следующему тексту. Мы переходим к «Трем основам пути», сочинению Лама Цункапы. И этот текст «Трех основ пути» Лама Цункапа
написал для Цако Омпо Нгаван Чакбы. Об этом говорится в колофоне данного текста. И Лама Цункапа говорил о том, что пусть Цако Нгаван Чакпа накапливает заслуги, очищая недобродетели, в будущем, когда я достигну полного пробуждения, пусть он станет первым из моих учеников. То есть это указывает на близость, которую Лама Цункапа испытывал к этому ученику из Щалгармаронга. И этот учитель, Шакун Гаван Чакпа, по всей видимости, совершал великие деяния для распространения учения Лама Цункапа в этом регионе. И когда мы занимаемся простым каким-то обучением, нам необходим учитель точно так же. Когда мы занимаемся религиозным обучением, нам также необходим кто-то, кто будет нас обучать. И поэтому очень важно знать, каким образом мы должны полагаться на духовного наставника. Это очень важно. И поэтому, как говорится в Великом Ламриме, это очень важные слова. Мы не можем обуздать других, если мы не обуздали себя. И поэтому, прежде чем ты обуздываешь других, необходимо обуздать самого себя. И существует, и надо, обуздывая себя, не просто заниматься какими-то практиками, начитывать мантры, которые приносят пользу, или совершать какие-то догадания. Необходимо стремиться к истинной практике. Необходимо практиковать в соответствии с общим учением Будды. И об этом уже говорил прежде. Необходимо, как говорится, в характеристиках учителя, необходимо, чтобы учитель был обузданным, совершенно обузданным, чтобы он был красноречивым, знал пустотность и так далее. То есть об этом говорится в Ламриме, говорится о характеристиках учителя, а также о характеристиках ученика, которыми оба должны обладать. И поэтому прежде чем мы отправляемся в школу, нам необходимо, занимаемся обучением, нам необходим учитель. Если нет хорошего учителя, обладающего всеми характеристиками, то тогда и обучение ученика не будет хорошим. И это совершенно очевидно. И поэтому для того, чтобы изучать дхарму, необходимо тот, кто будет нас обучать дхарме. И этот учитель должен обладать всеми необходимыми характеристиками. И здесь говорится о том, что необходимо указать как истинный источник дхармы, так и величие учителя. И здесь очень важно изучать то, что говорит этот учитель. И обычно мы говорим то, что по отношению к обучающим необходимо развивать чистое видение, а по отношению к учению необходимо заниматься его исследованием. И если мы недостаточно занимаемся исследованием этого учения, то возникает очень много проблемных ситуаций. И иногда, хотя лама и очень хорош, случается так, что возникают разные ошибки и прочие недостатки. И если сказать, не скрывая, Павон Каримбаче был коренным учителем моих двух учителей, Линга Римбаче и Чжан Каримбаче. И он в самом деле был сыном победоносных. Он был великолепным учителем. Он был ваджадарой. Кансар Дарджичанг, а также Павон Каримбаче были великолепными учителями. Однако Павон Каримбаче вследствие определенных условий опирался на Шукдена, на этого Шукдена. И поэтому очень важно следовать этой традиции, о которой говорил. То есть необходимо воспитывать чистое видение по отношению к учителю, но исследовать его учение. И когда учитель дает учение, необходимо размышлять, почему он говорит так, какая причина скроется за этим. И в описаниях пятого Далай-ламы говорится о том, что этот дух, который совершал ложные устремления, здесь он говорил про Шукдена, который с точки зрения действий приносит вред учению и живым существам. И его стих, что пятый Далай-лама был непростым человеком, он был непростой личностью, он с детства
опирался на своих учителей, он очень много учился, и он написал текст по Праджнапарамите, по Лосангонге, и также написал тексты по другим отраслям буддийского знания. И он в самом деле был великим ситхой и учителем ситхой и практиком. И он видел многие божества воочию, и поэтому он не был простой личностью. И мы можем доверять тому, что он говорит. Там определенно есть причина, почему он так говорил. Проведя много исследований, я обрел уверенность в том, что нет ничего хорошего, если ты опираешься на этого Шугдена. И поэтому я перестал опираться на этого духа. И моя ответственность донести до вас, что это не добродетельная практика, а слушать или не слушать, следовать или не следовать этому, это ваше собственное желание, ваша собственная ответственность. И говорит, что это защитник учения Лама Цункапа, но на самом деле он совершил много действий, которые не соответствуют этому учению. И все те действия, которые он совершает, не приносят пользы учению Лама Цункапа. И по этой причине... И, конечно же, надо проявлять почтение перед учителем. Но сам Будда Шакьямуни говорил, что монахи и ученые, точно так же, как вы исследуете золото посредством трех способов, необходимо исследовать и мое учение, а не из почтения ко мне. И точно так же нам необходимо поступать и с учением других учителей. И с точки зрения отдельных учений, есть учения, которые предназначены только для отдельных личностей. Например, учение тантрическое, различные тантрические ритуалы, они предназначены для отдельных людей. И в начале этих текстов говорится о том, что очень важно опираться на духовного наставника. И поэтому очень важно знать, каким образом мы должны полагаться на верного ученика. Однако же очень важно и исследовать учение этих учителей. И поэтому это то, чем я занимался, подвергая анализу изучаемое мной учение. И существуют учителя глубокой линии приемства, глубоких воззрений и обширных практик, а также линия благословленной практики. И таким... И эти термины, о которых мы сейчас говорим... Нет, наверное, лучше нам поспешить, не буду вдаваться в подробные объяснения. Дронтомба использовал эти термины глубокого линии преемственности, глубоких воззрений, обширных практик и благословенной практики. И какие есть практики, которые могли бы превосходить эти две практики глубоких воззрений и обширных деяний? И что это за третья линия благословленной практики? Когда вы смотрите на поле накопления заслуг, изображение поля накопления заслуг, вы видите, что есть огромное количество учителей этих двух линий. Но когда вы смотрите на третью линию преемственности благословенной практики, вы видите там Махасидх. Но как бы там ни было, что бы это ни значило, здесь говорится о том, что я склоняюсь к боговению пред превосходными досточтенными ламами, разъясню, насколько сумею, суть всех учений победоносных Будды. И здесь говорится о том, что три главных аспекта, это первый из них — это отречение. Во всех учениях Будды говорится о том, каким образом мы можем обуздать омрачение. И поэтому здесь говорится, разъясню, насколько сумею, суть всех учений победоносного Будды, пусть превозносимы сыновьями победителя, врата для удачливых, стремящихся к освобождению. И существует
как здесь говорится, существует путь, который привязывается всеми санами победителей. И для того, чтобы достичь полного пробуждения, нам необходимо избавиться от омрачений. Для этого нам необходимо постичь пустотность. Нам необходимо избавиться от неведения. Мы не можем избавиться от омрачений, повторяя мантры или выполняя какие-то другие практики. Нам необходимо медитировать на противоядии, которое является противоядием к цеплянием за истинное существование. И таким образом постепенно это цепляние за истинное существование будет все более и более слабым. И поэтому здесь говорится, не привязываясь к усладам самсары, врата для удачливых, стремящихся к освобождению. То есть это было обещание написать этот текст. И затем следует... Следующие слова. «Не привязанный к усладам самсары, стремящийся извлечь наилучшие свободы и благих условий, полагаясь на путь, что Будда приносит радость, о удачливый, внимайте мне с искренним сердцем». И здесь, когда мы говорим о пути, который радует победоносных, это воззрение пустотности. И три главных аспекта пути дальше объясняются по порядку. Объясняются с точки зрения причины, почему они нужны. С помощью дальше говорится о том, что является мерой порождения этих трех. И здесь говорится следующее. Говорится о необходимости... необходимости отречения. Затем говорится о том, каким образом мы медитируем на отречении. И здесь говорится, размышляя, как трудно обрести свободу и благо, и о скоротечности жизни, и преодолеешь соблазн этого рождения. То есть мы размышляем об важности свободы и благ, а также о том, что наша жизнь непостоянна, что у нас нет свободного времени, думая снова и снова о непреложном законе действий и их плодов, также о муках самсары, отвернешься от соблазна будущих жизней. Если при таком освоении желание процветания в самсаре не появляется ни на мгновение, а стремление к освобождению присутствует непрерывно и днем, и ночью, значит, отречение зародилось в тебе. И здесь, в этом тексте, говорится также, что думая снова и снова о непреложном законе действий их плодов. И корнем этих действий их плодов является омрачение. Врачение, пока они полностью не устранены, мы будем мучиться в самсарическом бытии. И нет ничего удивительного в том, что мы можем родиться в человеческом рождении, если мы не обладаем этими свободами и благами. И далее здесь говорится о мере достижения или о критерии достижения зарождения отречения. И затем говорится о... И в следующем четверостише говорится, и все же одно так только отречение без чистого стремления бодхичитты не приведет к неистощимому блаженству непревзойденного пробуждения. Здесь говорится о причине необходимости зарождения бодхичитты. И если мы не обладаем этой бодхичиттой, мы не сможем достичь полного пробуждения, мы сможем достичь только состояния освобождения, однако состояние Будды без бодхичитты не достичь. И каким образом мы медитируем на бодхичитте? Здесь говорится, захваченные потоком четырех бурных рек, накрепко стянутые путами кармы, что нелегко развязать, заключенные в стальную клеть цепляния зая, окутанные со всех сторон непроглядным мраком неведения, существа рождаются снова и снова в бесконечном самсаре. И я обычно использую это следующим образом. Я использую слова по зарождению, по медитации на бодхичит, на отречение для зарождения бодхичитты. Я размышляю о том, что... Я использую эти слова, извините, для зарождения бодхичитты, для зарождения и отречения. То есть я использую эти же слова, и все одно только...
захваченные потоками четырех бурных рек, накрепко стянутые путами кармы, что нелегко развязать, заключенные в стальных клетях цепляния за я, окутанные со всех сторон и проглядом мраком невидения, существа рождаются снова и снова, бесконечные самсария, беспрестанно испытывая три вида страдания, созерцая эту участь существ, некогда бывших нам матерями, породи наивысшее отречение. То есть я заменяю здесь бодхичитту на отречение, использую это четверостишее для того, чтобы также зарождать и отречение. И таким образом я использую это для того, чтобы для зарождения отречения, использую это как объект фокуса, в данном случае не других живых существ, а на себя. И когда я сделаю фокусом этого устремления себя, я зарождаю отречение. Когда же я концентрирую свое внимание на других живых существах, то таким образом я зарождаю бодхичитту. И вследствие завес к всеведению мы не можем обрести полного пробуждения. И когда я думаю о других живых существах, подверженных этому неведению, зарождается сострадание. Когда же такое внимание направлено на себя, зарождается отречение. И затем говорится о критерии. И нет никакого другого текста, который бы лучше объяснял бодхичитту, чем Бодхисаттва Ачарья Аватара. Есть, конечно... До тех пор, пока есть живые существа, пусть и я пребываю в сансаре. Это слова из Ратнавали, тоже прекрасного текста, который прекрасно обещает бодхичитту. И эти слова в самом деле несут в себе очень великий смысл. И до тех пор, пока живые существа не освобождены, пусть я также тренируюсь в практике бодхисаттвы, буду пребывать в этом сансарическом бытие. То есть эти два текста, они объясняют недостатки себялюбия, достоинство, понимание ценностей других. И Кунула Маримбаче говорил, что с тех пор, как было написано Бодхисаттва Ачарья Аватара, нет никакого другого текста, который был лучшим наставлением в объяснении бодхичитты, чем этот текст. И я думаю, что это в самом деле так. И затем мы переходим к следующему, к причине медитации на пустотности. И все же без мудрости постижения высшей природы существования, пусть и взрастил отречение бодхичитту, невозможно отсечь корень самсары, и потому усердствуя в состоянии постижения взаимозависимого возникновения. И последняя строка, поэтому усердствуя в постижении взаимозависимого возникновения, это строка, которая следует замыслу Нагарджуны. И это и Нагарджуна в своем тексте Муламадьяма Какарика говорил о том, что пустотность является взаимозависимостью. И это очень глубокая мысль. И Лама Цункапа следует этой идее. А потому усердствует постижение взаимозависимого возникновения. Здесь, если бы было сказано усердствуя в постижении пустотности, это было бы общее объяснение. Однако здесь Лама Цункапа говорит, что усердствуя в постижении взаимозависимого возникновения. И когда мы говорим о взаимозависимости, каким образом она вредит цепляние за истинное существование? Может возникнуть такой вопрос. Взаимозависимость бывает причина и следствие. Это то, что знают все. Бывает взаимозависимость, которая опоры на свои составные части. Это известно всем, даже вплоть до сватантрики Мадьямаки. Однако то, что все явления существуют лишь как обозначение, это воззрение, необычайное воззрение прасангики. И таким образом существует несколько воззрений этого взаимозависимого возникновения. И здесь, когда мы говорим об этом взаимозависимом возникновении, и говорится о том, что все явления существуют лишь как обозначение, лишь как название. И об этом говорил
Об этом говорили многие великие учителя. И далее говорится, тот, кто постиг нерешимость причинно-следственной связи, действенный для всех явлений самсары и нирваны, то есть причины и результаты, понимая их взаимозависимую связь, опираясь на это, мы углубляем свое постижение взаимозависимости и понимаем взаимозависимую связь опоры на составные части. И затем наше понимание еще более углубляется, и мы постигаем взаимозависимость существования лишь как обозначение. Действенный для всех явлений самсары и нирваны и полностью уничтожил тягу к восприятию к самобытия, вступил на путь, дарующий радость Буддам. И в начале своей жизни Лама Цонгапа понимание пустотности и взаимозависимости, это постижение уже было у Ламы Цонгапы. В биографии Садапрарудиты он писал об этом. Он говорит о том, что о связи взаимозависимости и пустотности. И хотя он еще не завершил полностью анализ конечного воззрения в этот момент, тем не менее у него уже было это глубокое постижение. И опираясь на... И поэтому он говорит о том, что те, кто еще... Пока два положения, непреложные взаимозависимые возникновения видимых проявлений и пустота, свободная от любых утверждений, предстает перед умом как отдельный, ты еще не постиг мысли Будды. Хотя само взаимозависимое постижение, взаимозависимого постижения не является прямым противопоядием цепляния за истинное существование, оно является причиной для постижения пустотности, которая, в свою очередь, приносит вред этому цеплянию за истинное существование. И поэтому нам необходимо обрести уверенность в этом воззрении. Кроме того, восприятие видимых проявлений избавляет от крайности бытия. Это то, о чем мы уже вчера говорили, о постижении пустоты от крайности небытия. И когда мы обретаем постижение того, что все явления, которые кажутся нам истинными, на самом деле, мы понимаем, что они не существуют истинно. Мы понимаем, что это обманчивая видимость. И таким образом мы избавляемся от двух крайностей. И хотя они не существуют так, как кажется, они существуют лишь как обозначение. И таким образом мы избавляемся от этих двух крайностей. Когда видишь, что пустота проявляется как причина и следствие, более не впадаешь ни в одну, ни в другую крайность. Когда ты правильно уяснил важнейшие моменты трех основ пути, сын мой, отправляйся в уединение, породи радостное усердие, быстро приди к высшей духовной цели. И когда здесь говорится о сыне, это термин, который указывает на близость. И если тот, кто принимает прибежище в Ламе Цонгапе, он будет следовать его наставлению. И таким образом на этом закончено объяснение этого текста. И мы переходим к зарождению Бодхичитты, к ритуалу зарождения Бодхичитты. И теперь существует два вида Бодхичитты: устремление и действие. И мы здесь размышляем над бодхичиттой устремления и даем обещание. И прежде нам необходимо зародить поле накопления заслуг. Мы представляем перед собой Будду Шакьямуни. Мы думаем, что он в самом деле присутствует здесь. Тело, украшенное всеми малыми и большими признаками Будды, вокруг него находится 8 ближайших бодхисат, 8 ближайших духовных сыновей: Манджуши, Авалокитешвара, Майтрия, Саматабхадра, Ваджапани или Гухьяпати по-другому и так далее. Мы представляем себе, что они присутствуют вокруг Будды Шакьямуни, затем присутствуют Нагарджуна, Асанга и другие великие, Будда Палита и другие великие учителя, 17 пандитов Наланды. Мы представляем и их тоже. Затем мы представляем себе тибетских учителей, Саки, Кагью, Нингма и Гелуг, всех этих традиций, всех великолепных иерархов этих традиций. И мы думаем о тех учителях, которые они в самом деле присутствуют здесь.
И сущность кармы является бодхичитта. Сколько бы учений не преподал Будда, все эти учения стремятся к тому целью, их является достижение состояния Будды, обладающее совершенством постижения и устранения. И поэтому мы представляем себе этих учителей, а также за ними мы представляем себе все глубокие и обширные учения. Мы представляем себе все те прекрасные сочинения, которые были написаны Гарджуны, Асанга и прочими, которые в самом деле могут заставить ослабнуть наше цепляние за истинное существование. И мы представляем себе Будду Шакьямуни, вокруг него мы представляем себе всех этих святых личностей. И как я уже говорил прежде, вчера и позавчера, в этом мире счастье и страдание возникает из нашего ума. И поэтому наше сознание находилось под властью себялюбия, под властью цепляния за истинное существование. И если мы сможем их ослабить, если мы сможем их уменьшить, если мы сможем усилить заботу о других, понимание важности других, если мы будем размышлять об этом, то постепенно мы сможем избавиться от себялюбия и цепляния за истинное существование. Поэтому мы представляем себе Будду Шакьямуни перед собой, и мы думаем, что это наше прибежище. Это в самом деле тот, кто указывает нам путь, это наш учитель. И по этой причине мы в самом деле принимаем прибежище в этих объектах. Мы в самом деле воспринимаем их как объекты прибежища. И думаем, что точно так же, как вы практиковали глубокие и обширные пути, точно так же я буду практиковать, и я постараюсь зародить такие же качества, которые присутствуют в ваших умах. И пусть я смогу зародить эти качества. И мы не сможем сегодня прочитать обширные семичленные подношения, растираний, раскаяния, сорадования, совершения подношений, просьба повернуть колеса учения, просьба не уходить в нирвану и посвящение заслуг. Вот это семичленное подношение, однако мы не сможем его сейчас произнести. У нас нет на это времени. Однако вам необходимо размышлять, что вы совершаете такое подношение перед Буддой и всеми учителями, совершаете простирание. И также вы раскаиваетесь во всех тех недобродетелях, которые вы накопили телом, речью и умом. И вы думаете, вы что подносите все те добродетельные практики, которые вы совершали телом, речью и умом, как подношение практики. И это в самом деле является подношением. Если ваш ум находится под властью омрачений, и вы совершаете какие-то там разрозненные подношения, это не настоящие подношения. Настоящие подношения — это совершение добродетельных действий посредством тела, речи и ума. И это в самом деле подношение практики. Это наилучшее подношение, которое можно совершить. Затем мы раскаиваемся во всех тех недобродетелях, которые мы накопили прежде, до сегодняшнего момента. Мы в самом деле, не желая страданий, тем не менее создавали причины для страданий. Мы находились под властью омрачений, хотя мы желали счастья, тем не менее мы, не понимая, что забота о других, понимание важности других является причиной нашего счастья, мы не занимались им. И до сего момента, хотя я желал счастья и не желал страданий, тем не менее я создавал причины для страданий и не заботился о причинах для обретения счастья. И вы думаете о том, что «О, это была моя ошибка», и вы раскаиваетесь в этой ошибке. И затем мы думаем о Будде, который сперва зародил бодхичитту, затем практиковал деяния бодхисат, прошел все пути и уровни, и в конечном итоге достиг полного пробуждения. И мы сорадуемся всем тем действиям, которые совершал Будда и все бодхисаттвы. Также мы обращаемся к Будде Шакьямуни, чтобы он повернул колесо учения. И, как говорилось прежде, Будда не смывает загрязнение водой, не устраняет страдания живых существ руками. Поэтому мы обращаемся к Буддам, чтобы они повернули колесо учения.
на благо всех живых существ. И Кангюр, и Тенгюр, все из канон Будды. Если мы не изучаем эти тексты, а просто просим Будду, чтобы он повернул колесо учения, например, если это Дхармакирти или Нагарджуна, или кто-то еще, я думаю, что они могут ответить вам, что я уже повернул колесо учения, написал много текстов, а вы их не изучаете. Поэтому очень важно, чтобы эти владыки ученых, которые написали эти трактаты, они написали они повернули же колесо учения. И поэтому я думаю, что это было бы очень странно и удивительно, если вы просите учителей и Будду провернуть колесо учения, но не изучаете те тексты, которые были написаны им, не изучаете слово, которое было проповедано им. Поэтому, насколько мы можем, нам необходимо изучать учение. И поэтому мы думаем, что я прошу вас повернуть колесо учения, и я буду изучать Дхарму настолько, насколько смогу. Затем просьба не уходить в нирвану. И здесь говорится о том, что Будда, Нагарджуна и Асанга, хотя они и ушли из этого мира, их учения все еще присутствуют в этом мире. И их сострадательное благословение будет находиться до тех пор, пока будут существовать живые существа. И поэтому мы обращаемся с просьбой, чтобы они не уходили в нирвану, размышляя таким образом. И затем следует посвящение заслуг. И мы думаем, что все те заслуги, которые я накопил, я посвящаю живым существам, чтобы они обрели как временное, так и абсолютное счастье. И мы, совершив такое семичленное подношение, дальше становимся на одно колено. Вам необходимо принять позу на корточках, уперев правое колено в землю, те из вас, кто может. Йостишта говорит, чтобы Ризон Ринпоче оставался сидеть так же, как он сидит, ему не надо становиться на одно колено. Есть ли текст у всех зарождения Бодхичитты? И сейчас мы будем произносить Санге Чуй Дан Цоге Чонамла, строки принятия прибежища и зарождения Бодхичитты. И далее мы перейдем к следующему четверостишу Донан Джуду Сумпай. И теперь, представляя себе всех этих учителей, которые в самом деле присутствуют перед вами, и я своего рода представитель всех этих Будд и учителей, и сейчас мы должны использовать свой интеллект, вы должны думать, что вы будете тренироваться вслед за Буддами, вы будете зарождать Бодхичитту для того, чтобы достичь полного пробуждения. И точно так же, как Будда и все учителя зарождали Бодхичитту, я тоже буду зарождать эту Бодхичитту. Думайте таким образом. И вы читаете строки Джонам Джеду Сампаи: «Желая освободить живых существ, будет Харми и Санхи, вплоть до сущности пробуждения, я всегда принимаю прибежище». Вы думаете о том, что ради блага всех живых существ я достигну состояния всевидения, состояния Будды. Повторяйте за учителем. Желая освободить живых существ в Будде, Дхарме и Санхе, вплоть до сущности пробуждения, всегда я принимаю прибежище. Мудрости и сострадания вместе с усердием ради блага живых существ я, представ пред Буддами, зарождаю стремление к достижению полного пробуждения. Желая освободить живых существ в Будде, Дхарме и Санхе, вплоть до сущности пробуждения, всегда я принимаю прибежище. Мудростью и состраданием вместе с усердием ради блага живых существ я, представ пред Буддами, зарождаю стремление к достижению полного пробуждения. Когда в третий раз вы произносите эти строки, вы даете обещание своим собственным уме. Вы думаете, что вы обрели это человеческое тело, встретились с учением, вы изучили все пути. Вы имеете представление о том, что представляют собой эти пути, и вы собираетесь практиковать. И так как, точно так же, как и Будда Шакьямуни, который находится перед вами, зародил Бодхичитту, вы также будете практиковать и зарождать Бодхичитту. И точно так же, как Будда и Бодхисаттва практиковали прежде, я также буду заниматься практикой бесконечных деяний Бодхисаттв. И вы думаете таким образом. До тех пор, пока присутствует пространство, до тех пор, пока живые существуют, пусть в мире я останусь страдания России во тьму. И это разговор не об одной жизни. До тех пор, пока не исчезнет пространство, пока не освободят все живые существа, пусть и я буду пребывать в этом мире для того, чтобы приносить им пользу. Зарождайте такое устремление.
Желая освободить живых существ, будет карме Санхи вплоть до сущности пробуждения, я принимаю прибежище мудростью и состраданием вместе с усердием ради блага живых существ, я, пристав пред Буддами, зарождаю стремление к достижению полного пробуждения. Садитесь, пожалуйста. На этом зарождение Бодхичитты завершено. И дальше. Сегодня моя жизнь обрела свой результат, мое человеческое существование стало прекрасным. Сегодня я родился в семействе Будды, я стал сыном или дочерью всех Будд. Теперь во что бы то ни стало, я буду вершить дела, достойные этого семейства, я буду поступать так, чтобы не запятнать этот безупречный почтенный род. И как говорится в Бодхисаттвачарья Аватаре, пусть я буду пребывать, освобождая всех живых существ. И пусть я смогу принести удовлетворение всем живым существам. И таким образом я услышу, что Далай-лама произнес сейчас слова Бодхисаттвачарья Аватара. И все те, кто присутствовал на этих учениях, если у вас возникают эти мысли о том, что кто-то причиняет мне вред, какие-то духи и демоны причиняют мне вред или создают препятствия, вам необходимо воспринимать их как своих друзей, как объекты сострадания. Когда вы говорите о том, что я буду заботиться о благе всех живых существ, вам необходимо заботиться о благе всех этих духов и демонов, которые, как вы думаете, приносят вам вред. И это самый лучший способ для того, чтобы избавиться от препятствий и любого вреда. Если вы боитесь, что вам причиняют вред эти демоны, духи или гневные божества и так далее, воспринимаете их как врагов, то это не принесет вам пользу. Вам необходимо думать о том, что себялюбие и так далее причиняет вам вред. И вы думаете о том, что все эти живые существа, причиняющие вред, они причиняют вред из-за себялюбия, из-за непонимания, из-за цепляния за истинное существование, поэтому они являются объектами сострадания. И поэтому вам необходимо медитировать на сострадание по отношению к этим живым существам, понимая, что они находятся в неведении, что они запутаны этим неведением. И на этом зарождение Бодхичитты завершено. И теперь я дам устную передачу на Будду Омуни Муни Махамуни Суха. Устную передачу на эту мантру. Затем мантру среди восьми бодхисаттв. Мантра Валпешвара, одного из главных бодхисаттв. Представьте его перед собой. Это Будда сострадания. И произносите мантру Авалокитешвары Омани Памягун. Омани Памягун. Омани Памягун. Затем один из ближайших окружения Будд, из восьми ближайших бодхисаттв, Манджуши, божество мудрости. Манджуши, в самом деле, опираясь на него, вы можете зародить и увеличить мудрость, различающую мудрость. И поэтому повторяйте мантру Омара Базанади. Омара Бадзанади. Омара Бадзанади. Это была мантра Манджуши. И теперь следующая мантра. Мантра Ваджапани. Владыки Тайн. И Тара это богиня деяния, как говорилось в Гухе Самаджи. Тара это чистый элемент ветра. И, поэтому она является собой богиню деяний, и поэтому повторяйте ее мантру. Омтаре тутаре торе соха. Омтаре тутаре торе соха. Омтаре тутаре торе соха. Омтаре тутаре торе соха. Это была мантра Тары. И, наверное, на этом все, если у вас возникают какие-то болезни или трудности, читайте мантру Тары, я думаю, что это принесет некоторую пользу. И сами, или ваши дети,
или сами, или заставляете своих детей читать мантру Арапацанади, она принесет большую пользу для увеличения интеллекта. И Омани Падмехум помогает для обуздания своего ума. Когда вы чувствуете гнев, почитайте мантру Омани Падмехум, она принесет вам какую-то пользу. Эта мантра хорошо помогает для умиротворения своего собственного ума. И на этом эти учения полностью закончены. И на этом все. Эти учения завершены. И я ожидаю следующего года. Спасибо. Давайте совершим посвящение заслуг. И сейчас будет сессия фотографирования с буддистами из Юго-Восточной Азии. Поэтому Юси Шидалалам просит убрать стол, который находится перед ним. И сейчас у буддистов из Юго-Восточной Азии будет сессия, фотосессия с Юси Шидалаламой. И давайте все вместе будем повторять мантру Ом Мани Падме Хум. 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 Dharma teaching from you. We realize the great benefits of Buddha Dharma and ending suffering and attaining happiness, which leads to world peace. And today, all the participants of HR teaching here thank you. Would offer our body, speech, and mind to request Your Holiness to please stay with us always and stay healthy. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.